Тихо. А-а-а! Не, что-то это жестко как-то, мне кажется, я так умру. Пела? Потому что я там через маленькое горошко пел, а тут... Андрюха, а как снаряд? Блин, у меня 2 видео. Ой, у меня 2 видео, я в шоке. Сейчас, стойте. Кто, блядь? Блядь! Офигенские. Долбоёб, туши, блядь! Просто жесть. Я горю! Я, блядь, да туши! Ребят, Блядь, спасибо, что спамите конченый, сердечками, да? но уже не надо, пожалуйста. Мы же видео смотрим. Ну что за конч, блядь? Интересно, будут клипы Идиот, со мной? блядь. Со мной клипы будут? Все, что связано с этим пословом. Ласкач, сори за такой вопрос, но кого ты считаешь на Твиче самой секси герл девушкой? Карину, стримерш. Ебал бы ее, ебал просто всю ночь, наверное. Или Аринян. Блять. Пробуем хули. Блять. Сюда. Сюда, блять. Сюда. Сюда. Рено. Сюда. Масло, блядь. Масло ебаное. Преследую гонщика. Да иди нахуй, сука! Понял. Вот так. Ты сама этого захотела, я не заставлял. Ай, умница, ай, молодец, ай, какая Сто! Ай, ты какая молодец, умничка, ай, молодец, ай, молодец какая. Ай, меня выставили. По-моему, норм стоим. Аллах Акбар, блядь. Идеально. Идеально, я выживу, слышь? Давай, давай, давай. Я крещеный. Ебать, нахуй. Ползи к дереву ближе, тут ебанет сейчас. Ползу. Идеально, бля. Приполз. Я ебать неделю не могу протрезветь, нахуй. Этот мир ужасен, блядь. Блядь, Новый год нахуй. Новый год 4 дня был. Я ебать не мог очнуться в 2019. Ебать, только очнулся нахуй. Они такие, прикинь, а уже Рождество. А я ебать, вы что, ебанулись? У меня с раном дыры в один день нахуй. Понимаете, что у меня скоро дыры? И я опять заглохну нахуй на неделю где-то. Заглохну. Здрасте, Пиги. Пиги! Что скажешь? Понял. И пойду в доку играть. Не пугайся. Так я не испугалась, у меня скример на 322. Сейчас будет скример. У меня сейчас будет скример. Читаемо. Не пугайся. Читаемо. Это громко. За 100 минут, но я так понимаю, это вообще без свитка. А они сильные? А моба говорит сильно, блин. Алиса, привет тебе, дорогая, привет. Хорошего настроения тебе. Старый Алиса? колд Катюша не испортит. Не, Алиса, здрасте. Вам Катюша уже ничего не поправит. Да заберите кто-нибудь его, блядь, ну пожалуйста. Мы Здорово, доплатим, привет. братишка. Сколько мы доплатим за колда? Сколько мы доплатим за колда? Ну, сколько? Понимаете, я вам рассказал. Один раз он уже нашел жену. Чем все закончилось? Ничем. Поэтому мы взяли за это дело, понимаешь? Бля, Ты братишка, наша поверь доля мне, обязана. если ты берешься за дело, нахуй, то ты или начинаешь бухать потом, блядь, то ты, блядь, или куда-то съебываешься, я хуй Братишка, блядь. я тебе сказал, я начну колдырить, как только колда кто-то заберет. Давай. А, да? Давай, Братишка, Алиса. что-то в этом она году тебе финка, много она из колдырить Финляндии. придется. Она из Финляндии, блядь. И шо, Нет, блядь? так И шо? Братишка, то добрались до этого, до Германии и до Финляндии доедем. Ой, блядь, там Дина пришел, пока Доедешь, я блядь.
В смысле в жопе? Ваня, в смысле жопа? Слушай, Так как раз же вы сделали? Ну, Усилили. Братишка, это еще и стримерша. Да? Братишка, Вот это хватай, хватай, Зурксинец, блядь. хватай. Ага. А ну-ка. Ага, так. Беги, не останавливайся даже, примерно, короче. Имя Алиса, 21 год. Сказка. Родилась и живу в Финляндии. Сказка. Люблю, братишка, сладкое и суши. Бля, вот Братишка, мне нихуя себе, бля. Ты представляешь, Ванечка, в Финляндию поедем колду? Финляндию? А, она свадьбу. еще и в ВДО играет. О, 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 все, братишка, совпали звезды. Ау! Ай! Ай, укололи! Боже, это самый хуёвый кактус в моей жизни! Ай! Праздничный вот такой, пиздец. Конечно, кто Капец! Пацаны! Пипец! Напиши Саня Орлов. Тьмок. Льется дальше, льется водой рекой! Да, бля! Как вообще нас так унесло? Я понять не могу. Как это вообще так получается, блядь? Почему в интернете все работает таким образом? Ты заходишь посмотреть, продают ли подшипники для твоего велосипеда, и нахуй уже смотришь, как негры ебут жирную бабу. Как? Как? Как, блядь? Заходишь в интернет для того, чтобы пробить ближайший магазин продуктов, и вот ты уже интересуешься, есть ли у улиток член, блядь. И вправо, как? Они же трахаются, думаешь ты? Если у улитки есть член, то какого он размера? Как это работает, блядь? Как это работает? Просто, а? Какого? Как это все работает в интернете? Ничего не понятно. Пошел. Да ты дебил! Херовый из тебя выживший! Слышь, братан, это... Отходи. Кстати, мне засчитали за него квест. Не, ну а чё он дурачок-то такой? Ласка же ведет. Так Ласка и не общается со своим чатом. Это вам кажется, что он общается. Он общается только с людьми, с галочкой, которые приходят к нему на стрим. Он только с ними общается. Он как бы бросает в воздух вопрос, типа, и что же мне делать, чат? И что же мне делать? Но на самом деле он с вами не общается. Он с вами не разговаривает. Он как бы только задает вопросы, но не читает комментарии и ответы на свои вопросы. Еще одна cool story. Когда у меня мама купила зонтик в детстве, я постоянно думала, что я инвалид, и я могу об него облокачиваться. И пока